Давай. Вот он, в общем-то, и появился перед вами тут, мимо проходящий. Владимир Зазуля! С акустической гитарой! Лауреат многих премий. Одна из них — это золотой унитаз. Позолоченный писсуар. В общем, любитель всех байкеров. Тот, кто знает, тут в теме. Выступал летом на Волгобайке. Заправляется последними каплями топлива, чтобы выставить перед вами вот стульчик принес. Больше мешать ему не буду. Мастер своего дела, чистужечный унитазный рок. Владимир Зазоля! Звука нету, Андрюх. о, вот он. Здравствуйте. Здравствуйте, дорогие друзья. Надеюсь, детей в зале нету. Если есть дети и рядом их родители, то лучше детей вывести из зала. Сейчас будет нечто ужасное. <связывая> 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 Спасибо. Мы ну, специально детей позвали. второй альбом вагинальной романтики. А, выпендриваться с дисками и обложками не стал, просто все выложил в контакт, можете там все это скачать. В группе набираете вагинальную романтику, второй такой нету пока. Так. Байкерская номер два. Косуха вся истерлась, и порвались казаки. Зима сменила осень, не обошлось без драки. Полгода делать нечем, и меньше пива с водкой. Зато окрепнет печень, и сменятся колодки. Ох, и нелегка байкерская доля, И особенно зимой хочется на волю спячки зимней. Вени. А хочется два литра, и речь не пробухло сейчас Чтоб обгонять все хитро, Чтобы ухо не попал в вас, А на поллитры что там далеко не свалить И пиво пухо срамски с друзьями попить Ох, и нелегка байкерская доля, И особенно зимой хочется на волю спячки зимней, набирайся денег, Чтобы был нормальный Спасибо, ребята. Я вот парням рассказывал историю. Говорят, у нас в Калуге, я сам из Медыни, из Калужской области, у нас в Калуге недавно проходил концерт группы Ария в концертном зале. Так вот, там были такие же сидячие места, но есть одна разница. Там охранники запрещали вставать с мест. То есть Советский Союз еще существует, дорогие товарищи. Поэтому те, кто не считает себя товарищем, Можете подходить ближе к сцене, давайте дарить друг другу свою энергетику. В данном случае эротическую. Но... Нет? Понятно, сказала занятая девушка. Ну что ж, продолжим. Прислонивший прислонившись к груди к холодному ревну. А напротив кустах паренек молоденькой, увидав девушку, разминал змею. А напротив кустах паренек молоденькой, увидав девушку, разминал змею. А на руках мозольчики, как хулиганят мальчики, поют в лесу.

Рученька под юбку тихо проскользнула, И промор на пальчик там делает дела, Белорученька под юбку тихо проскользнула, И промор на пальчик там делает дела, Грызет орешки, белочка лежит и стонет, девочка, шуми, шуми, Калужский лес, секс на дистанции, прогресс. Опа! А вместе поем. Спокойное время Засыпает уставший ребенок Не страдает больше котенок Нет усанных штанов и пеленок Мама с папой крадутся к дивану Спит малыш и теперь им все можно Пол мама застонет Папа станет добрей и довольней. Спи, малыш, пусть твой сон будет сладким, будет мягким, пусть как одуванчик. Пусть приснится тебе белый зайчик и с счастливым заскрипет диванчик. Ложь день фен мешая, ночь идет восьмая. Что же ты, глупышка, не спишь? Ёбнули соседи на велосипеде, Голышом гоняли с крыш. Хрюкали на льдине, рожево в аспирине. Был косяк ядрёный, как я. Их потом видали, все подряд жрали, Ништяков боги подряд. Туалета Выжил этот злобный салат И неделю где-то Как за арбалетом Стил засожранный отряд Такая коротенькая Спасибо, ребята Следующая песня посвящается Всем красивым плоткам Нет ничего Нет ничего Прекрасней женской попки. А на сознание колет, как игла, В штанах желание возникает робко. В желании пошлость малая видна словно две прекрасные вершины, как склоны гор растущих на груди, Их будут взглядом обожать мужчины, сосочки мягкие, нежные твои расскажет обо всех желаниях И будут пожирать все дела Чтобы осталось все в воспоминаниях Слюна застыла, чтобы на устах И дрожь по телу будет бегать тупо Я лучше отвернусь и промолчу. Спасибо, ребята. Давайте следующий попробуем все вместе. На пример очень простой. Обещаете помогать? Отлично. Один сказал два. Все поддержим? А да, давай как будто праздник. Наберем бухла побольше Если денег нам не хватит Мы возьмем чего попроще Можно водки подешевше, Все равно, что ли в желудок Пить побольше, жрать поменьше Лишь бы обмануть рассудок Напитки покрепче Закуска попроще С утра проблевать ставлю крестик Только пить боржоми поздно Напитки покрепче Закуска попроще С утра Маме, просыпаясь просыпаясь полумертвым, с помутневшими глазами, и заняться больше нечем в этой нашей жизни пошлой. Даже если вы с все равно бухать не брошу, напитки покрепче. oh Балу ты Огребешь а теперь И любовь Как сон И любовь Как сон И любовь Как сон стороной Прошла Западло Теперь Мне с тобой Тусить Я в командию yeah Теперь слова, когда тут видимость такая. И с видом знатока, спеца из ЖГК. Крутить я ручки и приступаю. Вверх, слева, вправо, добавим чуть низу. Мой бас уже готов, И середина пронимает две ноль. Земля обетованная, подушка, ложка ванная, Оглянешься а уж больше не видны. Помчались на разборку, была разборка странная, Все дружно получили там. А думали, получится, не будем долго мучиться налево и на. Что все наоборот, пришлось нам дружно сключиться и съебывать по встречной полосе. Звучал в ушах не рогат космодрома, и не было ни звездочки в глазах. Мысля одна скорее драпать к дому, Пинком того попе свежий страха, А мы летим побитые, с ебалами небритыми, Освечен габаритами простор. Сопля свисает сказочно, и кровь сочится красочно, больше не поедем на разбор. Подруга в люльке дрыгает, ногою не побритую, И ей досталось тоже пиздюлей. А все шутила шуточки, ведь твердо знала дурочка, что у меня урала не хорли. Теперь лечу на полную гашетку, а ты с тобой валит из сапуна. В кармане годовалая конфетка, и башню ломит словно с

Ари, ария наркомана, нет, алкаша, наркомана и дурака. Назовем их так. Спит, поразил мою больную печень, жаль. Ни одной таблеткой не излечишь бред. Похмельный бред ломает разум мой опять лишь рефлекторно я могу сто грамм принять. Алкаш законченный с вингалом на челе. Лишь ты портвейн мне дари счастье и покой. Всегда мы вместе, ты да я, да мы с тобой. Ля -ля -ля -ля. Ну дальше я люблю команду, не а, Обещает рай, марихуана дай, Засмолить косяк мне под нирвану знать. не лишь что ред, Глотнул колес, забил водой, и нет проблем. Но я наркологом в диспансер заточен, На лунки адские без дури обречен я. Распутным глюком, будто без одержит. И как мою скупила жизнь. И после дозы мне не обрести покой Я душу дьяволу продам за шприц иглой. И, да, господа, вот к чему все это ведет, собственно, сон В светлый сон мой разум погрузился я Навсегда в психушку поселился я я надавал врачу по лысой голове, Зажал сестренку медицинскую в файле. Губа трясется, слизь зеленой висит, И взгляд тупо. государственные средства я живу. Такой, как я, теперь не нужен никому. И днем и ночью лишь одним мы видим сны, Чтобы не пьет трав, не курим и умны. Нет! Не пейте водку, не калитесь и тогда Вы не родите в своих семьях дурака. Боржоби поздно пить на широк теперь и Алкаш несчастный наркоманы, псих больной. И хуй с тобой. Спасибо, ребята. Спасибо отдельно тем, кто поддерживает подпивать. Я подумал, я тут один сижу по с собой темнота. Вы здесь люди! Какая штанда. Да, и дай, дай мне подсказку великин. Вы видели мой плейлист сегодня? Нет, вот он стоит ноутбук внизу. Чудо современной техники. Плейлист в рубсоле. К чему нужны бумажки с карандашом, да? Ворона-москвички. <сосвязывая> Драчи проститутки. Бухают синички. накурены утки. Чубайс В технологии не айс Грась все в желтый Украина не пизде наш газ Белоруссия долг нам верни Президент заебал пиздеть Я никогда не вернусь домой Дождик неинтересно а солнышко клёво, и спирт как-то пресный, и пиво хуёво к врачу. Детка, слышишь, к тебе хочу, знаешь, надо корабли нашей гавани сжечь душить, чтобы дым пошел, Подышать всего пять минут, И нахуя мне домой? Зачем?